Коллеги, всем привет! Меня зовут Стас, и я хочу с вами поделиться своим личным мнением относительно монтажа полотна марки Decken. Более полугода назад мы первый раз установили данного производителя на своем объекте и были прям очень сильно удивлены. Мат глубокий, естественный свет из окна очень хорошо преломляется, и полотно за счет этого выглядит натурально. То есть натуральный потолок, естественный белый, красивый цвет. Полотно податливое, хорошо устанавливается в теневые системы, бесщелевые. Нам полотно очень сильно понравилось, мы установили его у себя в мастерской для того, чтобы показывать людям, вам продемонстрировать. Здесь видно, насколько красиво распространяется свет по полотну. Интересная фактура. Спокойно устанавливается в бесщелевые системы, втяжки. Никаких проблем у нас при этом не возникало. Мой вам совет: обратите внимание на данного производителя. Всем удачи!